всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Смотрите сегодня в программе. Продам тюрьму недорого. Как разворовать СИЗО для содержания воров? Мастер-класс Минюста. Ну, максимально найкращі, а, які можливі, це близько 30 мільйонів доларів. Тарифный передел. Как госчиновники нашли законный способ отбирать квартиру у населения. Такая деятельность может стать просто коррупционной воронкой и узаконенным выбиванием долгов с тех должников, от которых так или иначе будут интересны организации. Отравленные реки, мусорные берега и дохлая рыба. В каких украинских водоемах купаться смертельно опасно? Посмотрите. Вот это то, что происходит в Василькове. Черное золото для коррупционеров. Чи кармани йдуть деньги от завишених тарифів на тепло і світ? По перше, в сліду вогіля шістдесят 62 тисячі тонн вугілля лежить на складах, не відвантажується. Не зрозуміло. Чого? не подають вагон. Це треба спитати в міністр. Вместо нар – удобные кресла кинотеатра. Вместо тюремной больнички – ряд модных магазинов. В рамках реформы тюремной системы чиновники решили пустить с молотка киевское СИЗО. И еще бы, ведь речь идет о почти трех гектарах драгоценной земли, причем в самом центре столицы. Я думаю, что идея о продаже их на самом деле является скрытым смыслом этой реформы, потому что это доступ к неограниченным ресурсам. Так почем же тюрьмы для народа? Куда Куда из Киева перевезут всех воров в законе? И что будет на месте печально известной Лукьяновки? Смотрите прямо сейчас. Памятник архитектуры или фабрика страданий – Накануне продажи Лукьяновского СИЗО секретные материалы покажут, как выглядит изолятор номер 13 изнутри. Приговор или оправдание? В ожидании своего ответа тут находится более двух тысяч заключенных. Общее же количество осужденных в Украине около 70 тысяч человек. Сегодня журналистам устроили показательную экскурсию, обещают показать все, как есть. Руководить парадом сама замминистра юстиции. Суспільство повинно знать, в каких умовах они э, чекают решения суда. Сопровождение охранников организовано. Идем в корпус для содержания несовершеннолетних. На сленге в малолетку. Темные коридоры, синие двери камер, к ним подходить запрещено. Маршрут строго согласован и утвержден свыше. Нам показывают образцовую камеру. Отдельный туалет, высокие стены, телевизор и всего четыре кровати. Чиновники утверждают, так выглядит стандартная камера в Лукьяновском СИЗО. А вот еще одна. Тут приговоры ждут 8 человек. Но даже здесь на стенах плесень. Ремонт проводился минулого року и то косметичный. Бачите, что есть трошка рыбок. Войти или выйти только в сопровождении конвоя. Постоянный звук сирены. На улице невыносимый запах гнили. Такова ежедневная жизнь заключенных. Боже, как воняет. А этот корпус называют Столыпинка. Построенный еще в начале 20-го столетия, помещение изнутри выглядит устрашающе. Трещины на стенах и огромные пятна плесени. Это мужская камера на сленге хата. Маленькие окна, теснота и духота. Это так называемая двадцатка. Условия содержания людей мы оставим без комментариев. Единственное, что не передает наша камера, это прямо затлый и воздух. И хоть барак рассчитан на 20 человек, мы насчитали 24 койки. Владимир – бывший заключенный. Естественно, они когда заводят экскурсии, они заводят по определенным камерам которые называются мусорскими, э, как еще сказать, там, коммерческие хаты. Он согласился рассказать нам о том, как на самом деле живут кузники Лукьяновки. На данный момент можно пронести все. Можно пронести и автомат. По словам Володи, над обеспечением благ цивилизации трудится вся команда СИЗО. Конечно, за щедрые вознаграждения. Это все э, до такой степени налажено, что каждый знает свою функцию тот же автомат может пронести 4 человека. Приклад там и так далее, ну, то есть по частям. А вот наверху считают, тюрьму пустуют. 18 мая Кабмин одобрил ликвидацию пенитенциарной службы и передал все функции Министерству юстиции. Первым шагом реформы станет инвентаризация. Часть тюрем закроют, заключенных переселят, а помещения и территории продадут. Мы намагаемся все ж таки сделать качественный процесс за довольно короткий термин. Экс-глава пенитенциарной службы уверен, систему тюрем и СИЗО долго и методично доводили до плачевного состояния, чтобы потом продать. Причина, говорят, проста сорвать большой куш. Я думаю, что идея о продаже их на самом деле является скрытым смыслом этой реформы, потому что это доступ к неограниченным ресурсам. Чтобы обслуживать все учреждения отбывания наказания, государство в год тратит более трех миллиардов гривен. Конечно, если э, министр юстиции хочет получить бюджет, который на сегодняшний день раза в два больше, чем весь бюджет министерства юстиции, я предполагаю, что там. Э, есть расчеты на то, чтобы этими деньгами можно было как-то реализовать какие-то схемы. Конкретно тут чиновники ожидают выручить круглую сумму. Максимально наикращие, какие можно, выручиться, близко 30 миллионов долларов. Площадь, инфраструктура позволят застройщику отгрохать тут что угодно. Например, элитный жилищный квартал. А вот экс-чиновник уверен, и новое не построят, и старое разграбят. Тут больше речь идет о каких-то мошеннических схемах, потому что та сумма, которую я оцениваю, например, строительство следственного изолятора, это не 30 миллионов, это намного больше. Возможно, через два года здесь будет кинотеатр или торговый центр, но пока вольно себя тут чувствуют только лукьяновские коты. со страхом ожидают начала отопительного сезона. С 1 июля цены на теплую и горячую воду выросли вдвое. Ну а тариф на электроэнергию уже с осени станет просто неподъемным. С 1 вересня будет взросление на 30% цены для, на электроэнергию для населения. І це не останнє зростання з 1 квітня 2017 року. Воно ще більше зросте і буде вже, вибачте, на рівні гривня 60 за кіловат годин. А тим, хто не віддасть за комуналку пол зарплати, прийдеться віддати квартиру. Вони як хижаки будуть там рискати і забирати ці квартири. ж вони нові закони не для народу? Смотрите, тільки в секретних матеріалах. Осознавая, что многим украинцам не под силу будет платить коммунальные услуги, чиновники готовятся отбирать жилье у тех, кто не вытянет игру в растущие тарифы. У нас замучат дитя скоро, мы не можем платить, мы скоро голодные будем, вот тут Новость о том, что за долги по ЖКХ будут забирать квартиры, повергла всех в ужас. Если должник не исполняет решение суда о взыскании с него задолженности, то Поставщик услуг имеет право через органы государственной исполнительной службы арестовать недвижимое имущество, движимое имущество должника. История с пенсионеркой и ее внуком из Луцка стала примером для всех, как нельзя делать. Про то, что квартиру мои продать, я не знал. Не знал даже, что казалось, и суд был. Я не знал, что суд был. Щоб якось може оскаржити, Согласно рішенню місцевого суда з босавці ушло житло сім'ї, задовжавши за ЖКХ 50 тисяч гривень. Рішенням суду було визначено, щоб цю заборгованість стягнути, і в рамках виконавчого провадження був оголошений виконавчою службою аукціон і було здійснені чужі. В итоге квартира была продана за 446 тысяч, из полученных денег 50 тысяч уйдет на погашение долга, а остальное отдали владельцам. Кошти выручения от продажи квартиры, будут порахован э, на користь стягивающим, э, на заборгованность и решта коштів, которые залишається, будут повернуты должникам. Секретные материалы отправились в Луцк, чтобы узнать, как сейчас обстоят дела с изъятой квартирой. И были очень удивлены. Я тут живу еще на Фигуркери. Я, я, я только не знаю говорить, там что, ну, как бы она была продана за аукциону, ну, точно я и не знаю, потому я гроши так и не забрал. Но выходить к журналистам Александр на адрес отказался. Теперь у этих квадратных метров новый владелец. Вот это данные я реализована. Людина, яка придбала дану квартиру, ну мені невідомо, хто там на даний момент проживає. І особа, яка придбала дану квартиру, вона звернулася до нас. Ми видали відповідні документи, оформили їх і також. он больше до нас не звертався. За деньгами, которые остались после погашения долга, бывшие владельцы так и не пришли. Он был тут же в том кабинете, я ему сидел, разъяснил, что если он против року не не вытребует данные кошти, мы их порахуем в державу. Угу. На данный момент реакции, соответственно, до него тоже нет никакой. В исполнительной службе Луцка гордятся тем, что они стали первыми, кто отобрал квартиру за неуплату. Под страхом потерять свое жилье люди ринулись оплачивать квитанции. Люди и почали платить. Большинство да. много людей уже пошло и вернулись в те же коммунальные предприятия, про свои бурги и поплатили. К такому пиршеству справедливости уже готовятся стаи воронов частных коллекторов. В нынешнем месяце, в июле, президент подписал закон, его вернули в парламент несколько дней назад, о том, что исполнение судебных решений в нашей стране теперь будут осуществлять не только государственные, но и частные исполнители. Приватним виконавцем може бути громадянин України, опонуважений державою здійснювати діяльність примусового виконання рішень у порядку, встановленому закону. Юристи і експерти во всі колокола. Вони, як хижаки, будуть там рискати і забирати ці квартири. Я переконаний, що це так просто не вдасться. І що як тільки це буде якийсь непоодинокий там випадок, то це може бути такий зворотній ефект. Відчасні з можуть мати особу вигоду. Можна сказати о стимулах. Да, у частного исполнителя главный стимул это или фиксированная сумма от выполнения решения суда, или же, или же процент. Теперь чиновники смогут чужими руками отобрать ваше жилье и иметь с этого немалую долю. Структура данная, да, институт частных исполнителей создается при Министерстве юстиции. И при реалиях современной Украины, при реалиях так, так называемого правового беспредела во многих аспектах жизнедеятельности, такая деятельность может стать просто коррупционной воронкой и узаконенным выбиванием долгов с тех должников, от которых так или иначе будут интересны организации. Но помните, любое решение можно обжаловать, нарушение зафиксировать и придать огласке. Из советов, которые можно дать должникам, это, конечно, в первую очередь не допускать задолженности, не пропускать, если уведомляют, судебное заседание, участвовать в судебных заседаниях, пытаться отстаивать свою позицию на дальних рубежах, в судах. А пока Украина стоит на пороге коммунального бунта, энергетического коллапса и массовых потерь украинцами своего жилья, госчиновники продолжают придумывать законы не для народа, запугивая наказанием за их неисполнение. Дорогие морям, дешевые реки этим летом отдохнуть на курорте могут позволить себе далеко не все. Поэтому спасаться от жары приходится в водоемах, которые расположены поблизости. Но купаться в украинских реках стало смертельно опасно. Нашу страну буквально накрыла волна экологических катастроф. В воде тонами плавает дохлая рыба. Люди снимают это все на видео и выкладывают в соцсети. Это было под Сумами, Черниговым, Житомиром. Теперь это случилось и под Киевом, на этот раз в Василькове. Река Стугна превратилась буквально в красный кисель. Запах стоит страшный. Рыба дохнет. Речка такая была красная, я кровь такая, краснющая. В НАС полиции по факту загрязнения реки открыли уголовное производство и до сих пор ведут расследование. Секретные материалы выехали на место событий и попытались сами разобраться в ситуации. Кто же ответит за экологическую катастрофу под Киевом? Смотрите в нашем сюжете. Посмотрите. Вот это то, что происходит в Василькове. Повсюду мертвая рыба. Но рыба дохнет. И красная вода. Это речка Стугна под Киевом. Неделю назад неизвестное вещество, похожее на краску, превратило воду в красный кисель. И моментально убило рыбу. Вон, посмотрите, Мужчина, которому удалось все это заснять на видео, оказался на берегу буквально сразу. Запах стоит страшный. Купаться в грязной и отравленной воде местным не рекомендуют. Секретные материалы решили приехать в Васильков через неделю, чтобы узнать, как изменилась ситуация. Сегодня речка Стугна не красная, она просто зеленая. Неизвестное вещество больше похоже на краску или на шампунь. Вспенивает речку, потом вся эта грязь спускается вниз. Все, что происходит с речкой Стугна под Киевом, мы увидели своими глазами. Красная краска здесь больше не течет, и мертвая рыба больше не плавает. на этот цвет воды и на новое состояние речки просто не обращают внимания. Вспоминают только о ЧП с красной водой. Сказала, рыба подухла. А речка такая была красная, я кровь такая, краснющая. Рыба плывала вся по речке, потравлена все. Василия можно назвать местным состажем. Он знает здесь, в Василькове, все и обо всех. И живет вот здесь, прямо на берегу Стугны. То, что случилось с речкой в тот день, такое видел здесь впервые. Здесь возле двора Василия с моста еще видно красные разводы. Они здесь в перемешку с зелеными. Но речка теперь больше похожа на болото, повсюду грязь и никакого намека на рыбу. Национальная полиция Киевской области уже возбудила уголовное дело по факту загрязнения стугны. Открыто криминальное проведение. За этим фактом, статья 242 Криминального кодекса Украины, это нарушение правил охраны вод. В списке главных фигурантов в экокатастрофе в полиции уже нашли возможного виновного. Это все одно предприятие. Секретные материалы решили поехать на то самое предприятие «Оцелот» и выяснить, кто на самом деле потравил рыбу и окрасил воду в красный цвет. Это и есть то самое предприятие «Оцелот», которое, возможно, и загрязнило речку. Но нашей камере охрана не рада. Наверное, надоело ему давать интервью, всем каналам ждать. Что же мы еще блин, говорить? Мужчина абсолютно не воспринимает нас всерьез. А вы кто? Саша Бородач идет следствие, какие могут быть комментарии. Поэтому разговор с охраной у нас выходит короткий. Просто уже надоели. На данный момент это предприятие закрыли. Скиды не могут пройти, потому что, в принципе, там все опечатано, оно закрыто, оно не прочее. Если следствию удастся доказать вину предприятия, наказанием светит до пяти лет ограничения свободы. Це е, мається на увазі в колонії поселені, наприклад, де ну не такі жорсткі правила. Це не це не в тюрмі. Версію о виновності імена віновності з Целотаснацпаліця розділили і в госекінспекції забруднювачем. Є підприємство оцелот, яке е, виробляє фарби. Будівельні суміші. Ну вони просто взяли, і злили це в річку. Чому тому, що очисні споруди це дорого, вивозити дорого, утилізувати належним чином дорого. Що окрасило ріку в красний цвіт? Вже удалося приділити. Там був частково хром, част, частково заліза. І відповідно це на долорічці отакий специфічний червоний-червоний кольор. Об'єм попавших в ріку частиць, по словам екологів, декритичний. Річка не стоїть, воно починає роз. И что самое главное, вся эта красная химия сильно далеко по течению не ушла. До Днепра забрудная вода не тому потому что это близко 40 километров до гірла Днепра. И пока идет следствие, и виновные до сих пор не наказаны, секретные материалы со своей стороны обещают контролировать ситуацию лично, чтобы тех, кто намеренно загрязнил реку, наказали по всей строгости закона. Высокие тарифы на тепло и электроэнергию нам объясняют высокой стоимости угля. Мол, дешевого нет, поэтому и берем дорогой по полторы тысячи гривен. Хотя украинские шахтеры готовы отдавать свой уголь по 1100 гривен. Но его не берут закупляется вугилля за кордоном, все в России, все в Южной Африке, а свои шахтари, это волинные шахтари, где державные шахты не одержат зарплаты 4 месяца. Уголь лежит, горит на складах, но чомусь кабинет министров не думает. Как оказалось, в цене полторы тысячи гривен за тонну, которую мы оплачиваем в наших заоблачных тарифах, заложены и коррупционные чаевые. Так что же происходит в нашей угольной отрасли? Преступный сговор или некомпетентность чиновника? в министерство. И главное, куда идут эти чаевые, в Россию, ЮАР или ДНР. Смотрим очень внимательно. Энергетическая математика довольно проста. Дешевый уголь низкие тарифы, дорогой уголь высокие тарифы. Коли приходить отопільний сезон, і кабінет міністрів, от нема запасів вугілля, тому інше. І разом з тим, ви знаєте, всі, ми всі знаємо про те, що закупляється вугілля за кордоном. Це в Росії, це в Южній Африці. А свої шахтарі це Волинні шахтарі, де державні шахти не одержать зарплати 4 місяці. Вугілля лежить, горить на складах. але чомусь кабінет міністрів не думаєш. Сьогодні Україна покупає уголь по 1500 гривень за рубежом. При цьому український уголь по 1100 гривень лежить під ногами. По чому? этом наверняка навірніка знають міністр енергетики Ігор Насалік. Міністерство енергетики воно ж не просто міністерство державних штатів. Воно має задавати всю політику в енергетичному секторі. А якщо не компетентні міністри, як Демчишин і Насалик, вони не можуть правильно задати політику в енергетичному ринку. Поэтому не несформованный баланс не несформованный баланс по бугилю. Но при кажущейся некомпетентности министра Анасалика, похоже, что он знает толк в закупках угля. Вот видел его встречи с министром ДНР. Министр доходов и сборов Донецкой республики. Зовут меня Александр Юрьевич Тимофеев. Министр, не слышащий украинских шахтеров, обсуждает возможность поставок угля от боевиков. просто -то так іде. Іскільки поробляємо, точку -то поставлю, щоб із держави і на територію. Бо логічності немає. Нету ні таких перешкод поставляти по всій території. Саме на подачі на Саліка весною цього года і були підняті тарифи. Так це міністр енергетики, який перший день, коли він ним став, обіцяв робочу групу по тарифах. А через два дня все тарифы были подняты. Разница между стоимостью зарубежного угля по 1500 гривен и угля украинского по 1100 недавно глава НКР Дмитрий Вовк в интервью назвал чаевыми. Хотя эти деньги вместо карманов чиновников должны идти на переоборудование наших ТЭЦ. под тот уголь, который у нас есть, газовый, именно он валяется сейчас. На складах шахт. В селі до вугілля 62 тисячі тонн вугілля лежить на складах, не відвантажується. Не зрозуміло. Не подають вагон. Це треба спитати в міністра. По підсчетам спеціалістів на таку реконструкцію всіх електростанцій потрібно потратити одноразово около 900 мільйонів гривень. Хоча каказалась нібольшому спеціалісту вопросах енергетики і гарю на саліку прикриватися требуваннями МВФ і вести свою ігру, з сепаратистами і обсуждає можливість покупки їх угля це все дурня повна. Це спекуляції наших невігласів, які просто хочуть прикрити свої всі промахи, свої всі помилки величезні. Непрофесіоналізм вони хочуть прикрити міжнародним валютним фондом. Це треба було робити. Багатьма способами в першу чергу за рахунок радикального зменшення крадіжок, стовідсоткового обліку, оптимізації управління, оптимізації технологічних процесів і радикального зменшення технологічних втрат і, безумовно, може, якогось часткового підвищення цін і тарифів. Грамотна політика Міністерства енергетики. Закон о рынке электроэнергии и внедрение системы энергосбережения, модернизация ТЭЦ и ТЭС. Вот простой рецепт стабилизации ситуации. Но для этого у руля сложного министерства и ведомств должны стоять профессионалы, а не спортсмены. Секретных материалов стало больше, и наша следующая встреча состоится уже завтра. Смотрите нас, как обычно, в 19.20. Громкие посадки строительных магнатов в Киеве и области. Кто захватит 50 лакомых стройплощадок? Несправедливо поступают до него. Он на мир строить город, он делает все. И за чего затравливает его? Доступная дурь. Как интернет стал главным поставщиком наркотиков в Украине? Они поставляются чаще всего из Китая. Это китайское производство. Там везде написано, это беспредно, нет ничего противозаконного, это полезно. Личные телочки для главных лиц страны. Как выглядит спецкомбинат, который уже многие годы снабжает киевскую партийную элиту. Предприятие «Чайка» занимается э, в основном сельским господарством. Они выпускают? Да, они выпускают, они обрабатывают земли, они выпускают сельхозпродукцию очень качественную. Схемы 90-х возвращаются в столицу. Кто в ответе за базар? Стерегаем Злиття інтересів Деснянської районної місті Києві, кримінальних інтересів адміністрації Київської міської державної адміністрації Деснянського районного управління поліції в тому, щоб цей так званий ринок існував.